200 метров девочки бегут, мы посмотрим частично. И ядро я хотел посмотреть. Там свет легкой атлетикой. Молодцы девчонки. Тапа -тапа. Умнички. Красавица. Первый забег девчата. Традиционный легкоатлетический турнир в памяти Владимира Бордовских. Вот тут вот. у нас основная так трибуна. И родственники, родные, близкие здесь также. И мы на ядро сейчас. На ядро там интересно. О, хорошо пошло. Вадим Адамчук. Арбитр также. И тут интересный состав участников смагань. И Владимир Францович Постемский. И швец Валерий. Это руководитель колос. ШВСМ, атлетика. Так что тут интересно также. Техника тоже хотел бы по... участвовать, но не сегодня. Это надо заниматься, чтобы ничего не порвать, не потянуть, как и везде, в любых и во всех видах спорта. У меня все же мечта еще так реально. Я считаю, это это прыжки шестом. Вот где бы я еще мог, за счет шеста, мне кажется. Это тоже та техника, это надо уже с Андреем Адамчуком, с тренером позаниматься. И и Владимир Опа. так то технически знаю, видел понимаю как а попробовать тут еще можно ну высоту 9, 35 935 сами высоту уже так просто не прыгнешь, не прыгну а В шестом еще можно и длина здесь также интересно посмотреть Но везде не успеть. Там старт 800 метров сейчас девочки будет. Да, он старт. Тоже классно, интересно. Вот все девчонки. 10-90-10. 10-90-10. Ткач, ткач, Савхай. Тут такая точка самая центровая у нас. Первая была неудачная так попытка, я видел Ну Сейчас посмотрим. Техника. Вот так, рядом со мной. А тут рекорд не видите, рядом. 11.84. Попытка. Кач. <связывается> все семерки джекпот 777 <связывается> <Уникальный связывается> <разъед связывается> 77 лет и 777 надо же вы совпадение Десять-одинадцять! 10-11! Я задання виповну. Постемський стопає, швець зготується. Дорожче показни. Отже, совершенна техніка. Владимир францевич как чувствуете, где какие... Как как чувствуете, бросили? Результат? В чем ошибка была, как считаете, ваша? В технике? Ядро толкнуло меня, а не я. Тяжелое, наверное, было. Так, Валерий

Да. толкает, Скляр готовится. Андрей Скляр. Да, я задачу выполнил. Три северки надо же. Все северки у вас. Все северки. Жека вот.

Три що нам студіє вдати. Що там? Я не разом, я спину. Невдала спроба. Не вдала. Ти маєш дроб призими. Я трошки не призимилася, ти живеш стру. Ти маєш утриматись, тоді спроба вдала. На подачу. Так що не спішить там. Полканув, побудь і назад вийти.

10.37 10, Постемский выступаешь, вайс готовится. Можно?

Хорошо пошло траектория. Да, Ого, 9,50. Рекорд. Мы дрим что Федоров гудуете. Как бы толком и тоже. А тоже хорошо хлесткая и... траектория хорошая. 10,58. пятьдесят 10, на метр дальше чем. -то. Федоров, Кафаев, Кляр, готовьтесь. Федор. И главное, правильно выйти. И вовремя. Просто я Чтобы... был... этот стоя с места бросил. А -а -а. Ну, все равно он посмотрит для себя. Это другой разговор. Можно почему-то... В твоем виде. Да. Тут главное, конечно, технику посмотреть. Толкание, да. Там я уже. этому говорю. Вот сейчас вот тот вроде маленький пацан. Да, а да. но... но он тяжеленький, крепенький. Он за счет он вот массы тоже. У него копа внизу. Он? И она у него... Ну, может быть. 87. Интересная техника такая. Кто-то его так научил. Но... Молодец. Они сразу выходят уже в финал и входят, как говорится, в шестерку в тройку, то еще дается 2-3 попытки. То есть всего шесть. Да, Здесь да. формат. Всего шесть. Это, как и говорится, его... ты вошел в финал. Вот ага. это. Победитель своего возраста. Постемский победитель своего возраста. 60, 75. Это же мы вот исполнили 75. И результат по одной лучшей, так правильно? Ну, ну, По-любому. С шести попыток берется лучше. Да. Вот и вот берет. Прослуженный. Тренер Украины. Вот его воспитание. А по спорту? Один. Он где-то ну, где выступали Я под 30. первый разряд. На то время. А. Ну, это были 60-е годы, когда твой папа был ага. в спортроке ага. командиром. Самое главное, что в человеке есть то, что дает ему тренерскую Да, свои. то есть тренер это да. чуть да. одно, да. а спортсмен ты чуть тренером можешь, Но Ты можешь быть, быть спортсменом, спортсменом, но не нулевым. тренером. Да. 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 А есть такое. А есть, у которого это жилка, который да, да, любит и может, помочь, да, да. показать. Вот пацан под 99, он же прыгнул в высоту. Ага. Но он и был, занимался дискиборем у Костенского. Ага. Ловили Тихонько. так я хотела ту ногу сюда вперед. Да, ведь 55 Подарок, то же самое, да? Или чуть дальше? Чуть... Лучше. А до этого было 9,50? 50. 10. Просто 50. Здесь... На 5 сантиметров, 7. это много. 7. дуже богато. 7. 7? 7. Ничего еще. себе. Все самобор. Все дальше и дальше. 9,66. Да, но это одну попытку. И тут землю 6, вот этот 99. Видели технику? В чем уже сейчас? У него вот тренер, который скажет, я ничего ну, я не хочу, это уже, он 90... не уже не тренировался. Все, я понял. Видите, 99. Стационарные для занятия Все подряд. И барьеры, вот, и прыжки. Чемпион Украины. Участник Олимпийских мира. Ага. Адамчук. Да, да, Адамчук. Сейчас у него два есть, которые по юниорам. По а -а, -а. Да. Процесс идет. Слава Богу. Что самое больше? 5, 29 или 8? 3, 4, да 4, 4, 4 29. А. Не, ну я имею в виду. Да, нет, 2, больше нет. Чуть-чуть под устал. Нет, <связь> ну <связь> что? <связь> <связь> 52. Нет, ну хотя же 50. 9.35. Лена, соревнования в Виннице следующие когда будет для ветеранов? Что-то известно? Он уже на Украину собирает команду. Каменец. <связывается> Да, конец по 6-7 июня. Да, сегодня? Да. Чарбин. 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 А если у меня э, тренер, то я скажу, что я кажу... Вы же сами знаешь... Сейчас самком тоже едет. Да, да, да. Сами 200 метров старт очередной здесь почетные ветераны, участники смагания. Ух, <посуду> хорошо Ай, заступ. Исторические моменты, такие люди, тренера. Известные, сослуженные. Смотрится.

Ну, до 10. Можно? так? Заключить на Как надо, правильно, красиво. Пожалуйста. Вот он, Как думаете, дальше или нет? Раньше. 9,50. 84, 9, 5, 5. 6, 7 намного, не очень. Закиньчик с найкращим результатом 9.55. 9.55 наикращий результат. Валерий швец и 200 метров бегут. Сразу у нас тут. Нон-стоп. О, хорош. Важно? Сарашки, чуть, чуть под каток не попал, чувак. Ну вот кто же? любой спортсмен попадает хотя бы раз. Да, лет да, У меня как-то проносило все-таки. Молодежь также хорошо. Да, да. С высоким подниманием колен. Сейчас, сейчас. Еще раз надо. Спортсмены, на старт. Разговорчики в строю. На старт. Внимание. Стоп, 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 стоп. фальстарт. старт. Спортсмены, на старт. Внимание. Можешь? Опять фальш старт. Опять фальстарт, старт. Ну. Ага, Владимир Францевич. Еще раз придется. Дисквалификация. Еще раз придется. Два фальстарта. Тут полчаса тримаешь. Тогда уже здесь давайте на прямой. Никто ж так не тримает. Ну как это никто? Одна секунда было. Готовы спортсмены? Первый забег. На старт. Стань дальше, мы же ты ничего не побачим. Внимание. Внимание. Маш! Победила дружба! Молодцы! Дружба! Рука Нормально, Молодцы. да? Конечно, Кво! Два фальстарта было у вас вообще-то, но это мы не учитываем! Вы все выиграли, выиграл, да? Награждение в 14.30, так? Наоборот, так, интересно, хорошо туда. Интересное видео будет. Хорошо, на этом уже 20 минут у нас. Благодарю за увагу и всем гарного спортивного хорошего настроения и до новых встреч. Чем-чем, чем, пока.